Всем добрый день, меня зовут Мария. Пользуясь моментом, я буквально вкратце хочу рассказать вам свою историю про своего ребенка. Может быть, я кому-то буду полезна, может быть, мой совет не позволит кому-то совершить тех ошибок, которые в свое время я сама совершила. Ведь для каждой мамы, да, психоэмоционально не по себе, если ребенок испытывает какой-то недуг или испытывает какую-то физическую боль. Когда меня судьба свела с Татьяной Анатольевной, я теперь смело могу сказать, что я спокойна за своего ребенка. Почему? Потому что я умею теперь тренировать ее, я умею правильно выводить мокроту, и ребенок мой, он стал спокойно спать, ребенок мой, он стал спокойно дышать, она перестала у меня синеть, кашлять. И самое такое для меня, что она у меня стала улыбаться. Вот это для меня действительно радость, когда ребенок просто стал улыбаться. Я буду поэтапно рассказывать всю историю, вообще как у нас все произошло. До 7 месяцев, что мы только не пережили в плане, я постоянно залечивала ее, я постоянно, бесконечно у нас в больнице, бесконечные уколы антибиотиками. И дошло до пика такого, что до реанимации, вот до этого момента, в очередной раз, когда ребенок мой заболевает, мы лечимся, схему, которую назначил нам врач, мы лечимся, но легче ей не становилось. Она сама была вот как надувной шар. То есть ей было тяжело дышать, и вот легкие, вот такое ощущение создавалось, когда легкие, они как шар, у нее была одышка. Она не могла нормально дышать, у нее вот лицо, вот просто вот она как бы действительно как шар была, у нее все вот здесь вот сильное было лицо. И я помню этот день, я на всю жизнь запомню, это было 4 часа утра. Она стала захлебываться мокротой. Я сама лично слышала, как она просто захлебывается мокротой. Дрожа руками, я не знала, что мне делать. Я вызываю скорую, но пока скорая едет, я тоже должна предпринять какие-то действия. Я же не буду стоять и ждать, когда приедет скорая. Что вот я хотела прочистить пальцами ей эту мокроту, не знаю, вытащить ее, выдернуть. И, это вот состояние не передать словами, что я испытывала именно на тот момент, да. Скорая приехала, тоже они ничего не смогли сделать, они поставили ее укол, в результате у нас увозят в реанимацию, ребенок у меня ровно сутки без сознания был, но на следующий день она пришла в себя, нас переводят в палату, я благодарна нашим реаниматологам, я очень искренне благодарна, но когда ее перевели в палату, я задала вопрос врачам, а как часто этот ларингоспазм, он может продолжаться? У него ларингоспазм был 4-й степени. То есть это уже такая степень, когда ребенок просто, он задыхается. Он не то что задыхается, это удушье уже происходит. И когда я задала вопросом, а как часто это может продолжаться, мне сказали, может быть, раз в месяц, может быть, раз в полгода, может быть, раз в год. И я говорю, а что теперь я должна часто, постоянно в таких моментах колоть ее антибиотиками? Ответ лишь да. Я не могу наблюдать, как мой ребенок мучается, поэтому я как мама, как я сказала ранее, я благодарна реаниматологам, которые спасли моего ребенка, да? В полном смысле слова они ее спасли. Но я тоже, как мама, должна защитить своего ребенка. Я не могу просто отдать своего ребенка, нате, лечите моего ребенка, а я буду просто сидеть и наблюдать. Я мама, я первая, кто должна прийти на помощь своему ребенку, я должна защитить свою дочь. И начала искать, долго искала, и вот нашла, в интернете нашла, что как выводить мокроту. Там, писали, если честно, ерунду всякую. Постучать, перевернуть вниз головой ребенка, постучать кулаком по грудной клетке, сделать зарядку. Какая может быть зарядка, если ребенок захлебывается, ребенок задыхается? Какая гимнастика, какая зарядка? И нашла, точнее мне подсказали про кинезотерапию дыхательной системы. Вот так вот у меня и судьба свелась с Антоном, вот так я с ней познакомилась. И вот здесь вот как раз, вот здесь вот начались наши сдвиги.
Вот действительно начались сдвиги. Ребенок в очередной раз у меня, когда хрипел, вот потом уже мы выписались, но опять же потом проходит месяц, опять она у меня хрипит, и вот на тот момент я познакомилась с Татьяной Анатольевной уже. Ребенок у меня хрипит, и я, соответственно, задаюсь вопросом, я говорю, как так? Ведь мы только буквально пролечились. И вот тут вот начались вот реальные сдвиги, потому что я началась учиться делать дренаж. Мы, конечно, опять же, по назначению Татьяны Анатольевны прошли обследование, предоставили все результаты анализов, по которым получили схему лечения совместно именно с дренажом. То есть лечение, курс лечения, да, схема, и плюс дренаж. И вот так вот наша жизнь изменилась. Сейчас ребенку уже 1,5 года, год и 6 месяцев, она у меня уже сама делает себе этот дренаж. То есть просто мы что делаем? Мы вот на данный момент мы просто выводим мокроту. Именно как в целях назначения рекомендаций, да, незначительной рекомендации, алгоритм нашего здоровья, мы выводим эту мокроту. У меня действительно ребенок уже сама себя дренирует. Ребенку 1,5 года. Ну, конечно, с моей помощью, но тем не менее, настолько ребенок привык. Раньше было сложно. Не давала она себя, а потом она привыкла. Ну, это тогда ребенку было 7 месяцев, сегодня, на сегодняшний день моему ребенку 1,5 года, мы ни разу не заболели. Почему? Потому что каждый день я дренирую ее перед сном. Утром проснулась, я ее подренировала. Она уже воспринимает это как вот действительно массаж. Так оно и есть. Перед сном тоже вот сама лежит, я делаю, она повторяет, тоже вот сама себе что-то вот дренирует, делает. Ну, ей это нравится. Она уже действительно, потому что она, наверное, уже сама на подсознании, дети, они же все чувствуют. Чувствует, что ей становится, что ей после этого стало легче. Поэтому вот так вот мы сейчас живем, все в добрый час, жизнь наша вот так вот изменилась. Я благодарна Татьяне Анатольевне. Татьяна Анатольевна, я очень вам благодарна за вашу скрупулезность, за вашу строгость и то, что мы живем сейчас и просто радуемся, можно сказать, жизни. И, дорогие мои женщины, мамы, вы знаете, я вот хочу сказать еще такой момент, что в наше время, нелегкое время, да, когда вот именно, которое вот нынешнее сейчас, на период пандемии, нелегко вызвать скорую помощь. Скорая помощь уже не приедет так быстро, как мы этого желаем. Мы должны быть первыми защитниками первой скорой помощи для своего ребенка. Спасибо всем. Может быть, у кого-то возникли какие-то вопросы, пока, пожалуйста, я рада буду на них ответить. Так, вопрос. Сколько было вашей дочери, когда вы начали делать дренаж? Дренаж, мы не просто начали делать дренаж, да, 8 месяцев, а полностью всю кинезотерапию, дыхательную систему. То есть мы учились не кашлять, убирали вот это вот вздутие грудной клетки, и она у меня стала на глазах розоветь. У нее до этого губы и вот эта вот вся часть, она у нее просто синяя всегда была. Вот, и ребенок мог спокойнее спать. Было прям видно, что она задышала, потому что до этого у нее дыхание было поверхностное, то есть вдох-выдох, это вот и есть самая одышка. Так, Ольга, вы выводили только мокроту и все, или чем-то еще лечились? Нет. Нам Татьяна Анатольевна подобрала именно такую схему, алгоритм здоровья, то есть все вместо лекарств.
это дренаж мокроты и ингаляционная терапия. Причем все менялось, подбиралось скрупулезно, пока не приходило именно все пока все не сложилось в общее благополучие дочери по ее легким. Также у нас просто даже появилась палочка-выручалочка на случай очередного обострения. То есть я уже не бросалась вызывать скорую помощь, которая вкалывает только гормоны и сразу же везет в больницу. Да, я просто уже начинала экстренную схему. То есть я сама оказывала первую медицинскую помощь своему ребенку. И потом уже постепенно, по схеме лечения, я ее лечила. Так, вопрос. Дана. Вы когда не болеете, делаете дренаж? Или только когда начинаете заболевать? Нет, зарядку мы дренаж делаем уже как зарядку каждый день. Софийка, она сама уже себе делает дренаж, ей нравится, она смеется. Кстати, я же еще не сказала, что у нее до этого совсем не дышал нос. То есть у нее, я вообще не знаю, как она дышала у меня. Вот у нее до этого просто был кошмар. Мало того, что клетка, она грудная, как шар, да, ее была, так еще у нее и нос не дышал. А самое главное, когда вот мы до этого, до 7 месяцев возвращались, мы лежали в больнице, нас закалывали сплошными антибиотиками, гормонами, но когда мы возвращались в больнице, да, легче становилось. Ну, с учетом того, что ребенка закалывали, да, но внешне ничего абсолютно не менялось. У нее нос также моментами периодически плохо дышал, клетка такая же была вздутая, любой вот чих, у нас все начиналось заново. Но вот именно вот методика Татьяна Анатольевна вот нам действительно очень сильно помогла. Вот так вот. Айгуль, прошу прощения, как дорого вам все это обошлось. Я бы сказала, соответственно, с профессионализмом, да, и полученным эффектом от этого лечения намного дешевле, нежели чем бесконечные наши болезни, ненужные абсолютно лекарства, передачки, такси. А если еще и посчитать мое вынужденное нахождение с дочерью, когда я должна работать, зарабатывать деньги,